Так, короче, все переигралось, блядь, значит, блядь, я тут целый час уже, блядь, игрался. В общем, смотри, в общем, чтоб ты понимал, вот это свободный ход, не цепляется. В эту сторону должно зацепляться и крутить сцепление. То есть, если его прижать, оно то цепляет, то не цепляет. И получается удар. Вот. Вот он удар. Вот оно крутится, крутится. Вот зацепилось сейчас. Зацепилось. Потом бах, проскочило. Как прокруты на велике. Получается. Понимаешь, то есть у тебя неадекватно работает сцепление. Оно должно сейчас крутить. Вот оно зацепилось. Не цепляет. Ну, оборот это большие двигатели. Вот оно, оп, зацепилось. Потом оп, опять не цепляется. И вот этот получается стук у тебя. Значит, у тебя неадекватно работает сцепление. Оно работает, но неправильно. Вот. Я тебе скину видео, чтобы ты понимал, что там внутри. Чтоб я тебе на словах не рассказывал. Посмотришь, там человек объяснит. Сцепление. Обрати внимание, то есть он во второй части покажет, что когда эта звездочка сюда крутится, она должна крутиться вместе со сцеплением. У тебя оно частично зацепляет. То зацепляет, то не зацепляет. И вот это получается удар еще один. Вот. То есть в эту сторону должно крутиться сцепление. Вот оно, когда зацепляет, но я руками не могу прокрутить, потому что мотор зацепилось. Потом туда-сюда, чик, отпустилось. Чик, зацепилось. Вот. Короче, в общем, проблемы со сцеплением у тебя. Значит, все со звездочкой. Есть, да, шат, но, короче, не критично. Получается, что проблема не в звездочке. И вторая причина, еще вот эта звезда, блядь, она тоже болтается. Сейчас покажу. Да, блядь, что заебался целый день. Да ебаный в рот, блядь. Там пружинки внутри стоят. Она заклепанная. Вот, у нее есть люфт. Ну, это я так сведения. Вот. В общем, проблема сцепления.